Кто next? Потом играть. Кого. Это как-то грустно, скучно. А что веселенького, давай. Давай вы нам прибавим, тогда суммуем правду. Давай. Давайте нам другое что-нибудь, давайте следующий. Ну, у нас остался последний участник, Крейдикё. Давайте, let's go. Кто же так делает? Они что так радуют, они будут делать. Let me go! Нам это не позволяет. Ну что ж, к сожалению, участники закончили, значит побеждает отряд Сириус. Встречаем на сцене отряд Сириус и его выступление. Ой-ой-ой. Да, дальше, это самое главное. Погнали? Что, я был тут? Ну да.